Направляясь из Ванадзора в Ереван, останавливаемся возле самого высокого креста в Армении. Находится Сурбхач у подножия горы Арагац. Виден он со всех сторон, ночью подсвечивается. Высота 33 метра по возрасту Иисуса Христа. Рядом с ним есть открытый алтарь Святой Троицы. Сделан из множества маленьких металлических крестов, число которых соответствует числу лет со дня принятия армянами христианства. Каждый год прибавляется по одному новому. Природа здесь восхитительная, виды завораживающие, красота, величие, загадочность, умиротворение.